Рекламных 5 секунд. Переходи по ссылке ниже на статью «Твой человек». Певица Татьяна Терешина на днях посетовала, что у нее сорвалась запланированная поездка к морю. Всему виной простуда, а в наши непростые времена лететь с кашлем она попросту не рискнула. Многие артисты уже переболели коронавирусом, для кого-то болезнь прошла без осложнений, другие оказались в больничной палате, а Борис Грачевский скончался от последствий COVID-19. Недавно о заражении сообщил Иван Ургант, обратившись к поклонникам в Твиттере. Артист не стал раскрывать детали, но заметил, что находится дома. За последний год мы стали подозрительно относиться к тем, что чихает и кашляет, а мнительные люди сразу спешат сдавать тест, не ковид ли это. С подобной ситуацией столкнулась певица Татьяна Терешина. Звезда призналась, что в это самое время должна была дышать морским воздухом. Но у нее начался кашель, и артистка решила обследоваться. Потому что, а вдруг? Не давал мне покоя, ко всему даже малейший кашель среди людей сейчас вызывает спектр эмоций, который состоит из страха, паники и ненависти к, возможно, просто подавившемуся собственной слюной. Я решила не рисковать. Вот время. Обычный бронхит стал проклятием. Фанаты подтвердили, что действительно сегодня заметно болеющий человек в магазине или общественном транспорте вызывает серьезное опасение. От него спешат уйти подальше и задаются вопросом, не коронавирусом ли он заразен. Так что Терешину похвалили за бдительность и пожелали скорейшего выздоровления. Она весит меньше меня. Таня Терешина показала фотографию с 71-летней мамой. Напоминаем? Прочитай статью «Твой человек» по ссылке ниже.